Добрый день, уважаемые подписчики строительной компании Лимарк. Ранее у нас на страничках в Инстаграм, ВКонтакте мы выставляли данный печь-камин. На данный момент работы по нему завершены. Доложена труба. Лицевая часть обработана на данный момент в один слой лаком по камню. Ну и вот первая пробная топка. Как мы видим, задымление нет, тяга хорошая, топливо горит уверенно. Ставьте лайки, комментируйте. До новых встреч!